Многие пожилые, но и молодые люди жалуются на проблемы с суставами. Скрипят, болят, хрустят суставы, утренняя скованность в суставах, дискомфорт в суставах. В этом случае вам может помочь такой продукт Сихровитал 6 сибирского здоровья. В него входят сильные контрпротекторы, глюкозамин с хондроитином, и также экстракты трав. Экстракт травы белой ивы, экстракт шиповника. Они обладают сильным противовоспалительным эффектом, способствуют регенерации хрящевой ткани, восстанавливают ее, а также нормализуют они выработку внутрисосудистой жидкости, также ее вязкость. Но самое главное, выраженный обезболивающий эффект. Вот. Они работают по биоритмам организма человека. Здесь капсулы двух видов, бежевые и зеленые. Бежевая пьется утром, зеленая вечером. Кого заинтересовал этот продукт, пожалуйста, пишите мне в WhatsApp по ссылке в шапке профиля.